Остановить Россию и вернуть мир на Донбасс, призвал президент Украины Петр Порошенко. Об этом он заявил во время встречи с воинами 79-й бригады «Волновахи». Глава государства подчеркнул, что российская армия уйдет, когда на Донбасс придут миротворцы. И главным условием ведения миссии ООН является перемирие в регионе. В то же время Порошенко призвал украинских военных не жалеть патронов в критических ситуациях. Во время рабочей поездки в Донецкую область президент также почтил память пассажиров автобуса, которые погибли в результате ракетного обстрела в январе 2015 года неподалеку от Волновахи. Провівши переговоры с канцлером Німеччини Меркель, с президентом Франции Еммануелем Макроном, мы звернулися до Путина и дотисли его для того, чтобы он подписал заяву про перемирие, яке має наступити з 30 березня поточного року. І нам потрібні миротворці. Миротворці, які будуть присутні на всій окупованій території, і результатом якого буде те, що російські війська підуть назад до Росії. Будуть миротворці, і вони заберуть артилерію, пушки, танки, міномети, системи залпового вогню, всім, чим обстрілювали багатостраждальну Донецьку землю назад до себе.